Они платный вход, смотри, сделали. Смотри. И сколько вход или бесплатный вход. Пошли посмотрим. А, вот с этой стороны можно, смотри, так пройти. Уже и до сюда добрались. А, вот написано взрослый 1000, да, детский 200. Все идут в обход, никто платить не хочет. Платный пляж и бесплатный пляж на камнях. Вообще ужас. А если я зайду на платный пляж? Ку-ку! Пошли купаться. Ну, чистая водичка. Тут холодная, но камней много-много. Какие горы, красота. Даже здесь людей много. Здесь больно ходить, камни прям под ногами. Вон утку надувают. Сейчас пойдем купаться, на утке поплывет. А со мной не хотела она идти. Что, холодно, Лера? Нет? Лера залезла в бассейн. Девочка нам разрешила, сказала, купайся. Вот она уже в нем плескается. Наша утка стоит, а Лада у нас полезла по горам. Пока Лада лазит, мы ее ждем на Чебачьем озере. Люди заходят на платный пляж, печати ставят на руке. Вон поскольку сразу. А их бесплатно, что ли, всех без печати пропустили? Вот что-то я устала подниматься уже. Всем привет! Мы сегодня в Боровом. Лера сидит на руках. Здесь очень жарко. Идем купаться. Идем в обход, чтобы не платить через шлагбаум. Вышли все с машины. Идем в обход. Там 400, что ли, 300 с чем-то с человека. Вот нас толпа сегодня. За каждого придется платить. Мы обходим. Там, где там Лада потерялась. Лада с Леной уже застряли. Где-то там ягоды рвут. Нашли 2 малинки или землянички. Что-то там они рвут. Топаем. Люди все идут в обход. Тебе удобно? Да, удобно. Ох, что ты падаешь с меня. Вот сейчас через этот мостик пройдем. Значит, мы шлагбаум прошли. И можно уже выходить на выход. Да, вон люди купаются на камнях. Ты будешь купаться, Лера? Да. Будет Лера купаться. Да. Да. Это велосипедный мостик. Мы что-то сверху идем, нам надо бы вниз спуститься по велосипедному мостику и топаем. Вот люди все оплачивают, стоят. Чтобы просто пройти пешком, надо оплатить. Вот стоят, все оплачивают. Так просто их не пропускают. С машины берут и с людей берут. Ужас. Ужас. Раньше только брали с машины. А сейчас и с людей. Вон все стоят. В
каждую машину заглядывают, считают, сколько человек. Все, куда они ушли? А вон наша стоит машина. О! А мы объехали. А мы оббежали. Или на местный базар. Вон арбузы. Где тебе раков куплю? Нету здесь раков. А в какую цену арбузы у вас? Арбузы? 350. 350. Да, давай, я тоже хочу. Что ты снимаешь? Есть по 300 и рыбка. Рыбка. Ну, какая рыбка. Вот еще раки нашел себе, любитель раков. Есть по 250, есть по 200. Вам надо, да? Не, раки почем? Нам Раки вот такие вот по 200, такие по 300, 500 и 600. 600 тенге рак, ужас. Большой. Папа, давай рыбу. Вот такие по 200. Вот. Кошмар. Тут одни кишки в этом раке. Есть баночка такая, 3 да и 500 нужно. Ужас. Там много? Че, берешь? Я не знаю, я не ем раки. Вот пляж. Пришли мы на пляж. Вот этот городок поставили какой-то надувной на озере. Сколько там вход, не знаю. Смотрю, взрослые дети купаются. Лера пошла с Ладой, их не пустили. Идем мы смотреть собачку. Вон у тетеньки маленький мопсик. Лерка идет за собакой. И вон собачка купается. И люди, и собаки. Все подряд купаются. Вон наша Елена, русалка, загорает. А что ты там зарыла? Что за клад у тебя, Елена? Какой-то клад зарыла, лопатой пометила. Полный пляж народу. Много-много людей. Это мы далеко ушли от колесо. Ой, обзорное колесо поставили. Это вот аж оттуда начинается пляж. Полный пляж. Что-то тучи черные. Затянуло все небо. Завтра дождь обещают. Похоже, мы завтра сегодня домой вернемся. Какой-то клад зарыли. Давай вот так, давай ручками. Давай ручками искать. Кто там? Давай, копай быстрее. Давай, копай. Утащили наше пепси, наше пиво. Да что ж это такое? Весь берег заминировали своими банками. Мама, моя банка. Свои банки. Ужас, вы что? Ничего не понимает. Это ужас. Вон какое небо черное. Я хочу такого мопсика. Вон мопсику девушки. Где он? Вон мопсик маленький. 3 месяца мопсику. Давай купим мопсик. Только я хочу черного. Маленький, смотри, какой классный. Как ваш, да? Как наш мопсик, да? Я мопсика хочу. Хочу мопсика. У нас во дворе тоже к соседям бегает мопсик. Она каждый день все гулять выходит утром. Такая водичка тепленькая, прям здорово. Такая хорошая. А вон Лерочка плавает. Где-то папа должен быть. Вон он, наш папа. Лерочка плывет на круге. Наш обед. Курица, помидоры, огурец. Где-то еще один огурец был разрезанный. Сейчас найду я вам его. Тут еще чипсы, пиво. Ой, сколько всего много. Сильнейший ветер начался. Все люди сбегают. Все сдувает. Все бегом бегут. Все мы собрали. Уходим. Все летит у людей. О, коляска летают, крюки летают. Вон, а наши еще плавают. А ну что это за зараза такая? Это девочка.
Лерочка! Им смешно! Лерку в одеяло замотала, все летит, они купаются. Вот это ветер начался сильный, все улетает. Зато кукурузу продают, ходят. Лера стоит в одеяле. Что, пройдет этот ветер или нет, интересно. Только море разбушевалось. Ой, море, какое море, озеро. Ой, ребенок упал. Самые отважные сидят, не хотят собираться. Все, сразу пусто стало на пляже. Такие волны. Сейчас подойдем поближе. Небо черное, волны. Вот так погодка. Да. Сейчас все сдует, Лерочка. Все, видишь, все убежали. Вон какие волны. Ох, какой ветер. Вон какие волны. Видишь? Волны, да. Уже никто не купается. Пусто. Все сбегают. Да, и сейчас тоже сдует городок. Видишь, как городок заваливается? Ветер сильный-сильный. Да, сиди в одеяле. Да, сильный ветер. Где они? Вон они. Смотри, прям над головой летают, да? Ветер поднялся, и птицы полетели. Вон какое небо черное. Где они? Вот они. О, каких много! Во, каких много! Я поцелую еще чуть-чуть. Тише, ладно, тяжело, у меня болит ребро. Пойдем ко мне. Мама, маме тяжело, Вернулись мы опять на озеро. Наши неугомонные девчонки решили еще купаться. Искупаться решили. Озеро пустое. Вот весь берег пустой. Единицы людей купаются. Никого нету. И вон они где-то здесь плескаются. О, Лада машет руками. Гром гремит. Дождик мелкий капает. Они купаются. Лера уснула в машине. Вон, смотрите, сколько на выезд машин. Астана возвращается домой. Все наши, все 01-е. Не видно за деревьями. Колонна машин. О, это гром. Мы-то